мне еще хотелось, знаете, разделить по направлениям. Есть классика первой помощи, международность и так далее. Но я очень хорошо поняла за множество лет, когда мы получали по различным направлениям, например, там, детские центры, где педагоги, школы, сады, общепит и так далее, и так далее, и так далее, что везде есть свои нюансы, и здорово, когда ты можешь рассказать еще и о нюансах. Поэтому я этому уделила отдельное внимание, чтобы рассказать, тут летает, да, чтобы рассказать непосредственно еще именно, что прямо здесь и сейчас вам может пригодиться, что вам пригодится, когда там непосредственно какая-то ситуация происходит, что делать, если, это вот такой блок, да, у нас будет прям целый блок, когда мы будем с вами проходить, что делать, если, будет блок, когда мы просматриваем ситуация такая, прям очень точно, не просто там ожог, а что если ожог отдельно какой-то, не просто, что там мы помогаем человеку, а человеку там и далее, беременная, ребенок и так далее, и так далее. В общем, путь. Сейчас мы с вами выберем локацию еще, начнем снимать. Но у меня уже на самом деле готова часть. Мы делали несколько практических вещей вместе с другим инструктором. И будем вместе с вами это проходить. Будем обучаться с вами теории, частично практики через Zoom, через все теории видео, которые я выкладываю в общий доступ, чтобы любой человек мог посмотреть, воспользоваться. Я даю обратную связь, я доступна в плане онлайна, я доступна в плане приезда куда-то. И это большое тоже отличие, это не просто там видео где-то лежать, вот, а именно, что они и вам доступны, и я с обратной связи тоже обучаю. Поэтому вот в таком прекрасном месте мы сейчас с вами начнем новый цикл, новый блог. Потому что часть у нас уже отснята. И будем точно доснимать постоянно.